Мы сейчас нуждаемся в энергии. Вот еще Ницше говорил, что современное человечество, еще тогда оно стало вялое, анимичное, и нужна какая-то витальная сила. Вот в Максе Витеке есть витальная сила, это самое главное. когда ты видишь эту живопись, ты понимаешь, что он пишет это так быстро, за одну там ночь, день, неистово. Общение с такой живописью, оно тебе заряжает энергией, оно тебе открывает твой замыленный глаз какой-то. Вот я искусствовед, я целые дни общаюсь художниками живописи я вижу все одно и то же одно и то же одно и то же а Макс это какой-то ну, совсем необычный зверь в нашем лесу непонятно откуда взялся. В нашем таком сонном около художественном царстве все разложено по полочкам. Люди годами долго и нудно делают карьеру, занимаются своим имиджем. А тут появился какой-то, приехал из Америки, геолог. Сделал одну выставку, вторую, и мы на это смотрим не на как забавки геолога, а на что-то такое мощное, зрелое вполне имеющая право на существование, даже сейчас очень актуально и нужно. Видно, что он это делает как-то в каком-то эйфорическом возбуждении. И вот для современного, пресыщенного вялого человека, уставшего от зрелищ, от медиа, вот это космически важно. Это не медиа, это кровь, это страсти. Я думаю, ему надо делать большие проекты, ему надо выходить на большие формы. Он такой человек масштабный, это живопись требует масштаба. И с такими большими работами можно на любую мировую выставку, ну хоть на венецианское бинале. Вот Ролан Барт и мой коллега, скажем так, известный французский искусствовед-философ когда-то сказал, Ввел новую категорию там, температура письма у него. Вот у Макса она все время вот такая 39, 9. Слава Максу.